Камин в квартире. Что за бред? Сказал мне мой внутренний родитель. А если он возражает, надо делать. Для меня огонь в доме — непередаваемое ощущение тепла и безопасности. Кто в детстве ездил в деревню к бабушке и дедушке, сейчас меня особенно поймут. Зимой наигрался, шуба мокрая, шапка вся в снегу, горят щеки краснючие от мороза, а над губой ледяные дорожки от соплей. Варежки, 2 твердые ледыхи, кинул на печку, и пар идет. На ТВ-2 канал только. Чем заняться? Час сидишь и смотришь на языке огня в щелях печи. Но время идет, а те ощущения из детства терять не хочется, поэтому живой огонь теперь есть и в моей городской квартире.